Почти в каждом частном доме есть лестница на второй этаж, и почти каждый падал. Чтобы такого не было, есть три варианта подсветки. Самый простой вариант — одна лампочка вверху и проходной выключатель. Включил здесь, выключил там. Второй вариант — это включение подсветки с датчиком движения. Когда мы наступаем, у нас включается либо лампочка на втором этаже, либо все ступени. Третий вариант — это подсветка каждой ступени. Когда ты наступаешь на нее, она загорается перед тобой. Это красиво, эстетично. Чтобы это реализовать, нужно немножко заморочиться. Протянуть к каждой ступеньке отдельный кабель для подключения ленты и также для датчика движения. Купить отдельный выносной блок для расключения подсветки ступеней. И мы легко это реализуем при монтаже электрики в вашем доме.